Валерий Брюсов. «Львица среди развалин». Читает Павел Беседин. Холодная луна стоит над Пасаргадой, прозрачным сумраком подернуты пески. Выходит дочь царя в мечтах ночной тоски на каменный помост дышать ночной прохладой. Пред ней знакомый мир, аркада за аркадой, и башни из толпы прозрачные легки, мосты, повисшие над серебром реки, дома Иб-Эла-храм торжественной громадой. Царевна вся дрожит, блестят ее глаза, рука сжимается мучительно и гневно. О будущих веках задумалась царевна, и вот ей видится ночные небеса, разрушенных колонн немая вереница, и посреди руин, как тень пустыни, львица.